persona, un mensajero más deseado de Venezuela aquí en Bielorrusia. Народа и государства, которые сыграли значительную роль в развитии нашего государства в период новейшей истории. Cuyo pueblo y cuya nación han desempeñado un gran papel también en el desarrollo de nuestro país en la nueva historia. Вы подставили нам плечо в самый тяжелый период независимости нашего государства. Ustedes nos tendieron su brazo y nos apoyaron en un periodo bastante complicado de nuestra independencia. Мы это будем помнить всегда. Eso lo guardaremos para siempre. Permítame decirle, señor presidente, que el sentimiento es recíproco y los momentos que nos tocan vivir son, para decirlo suavemente, interesantes. Позвольте сказать вам, господин президент, что наши чувства взаимны, и что вот этот момент исторический, который мы переживаем, в высшей мере интересен. Los chinos suelen decir eso, que te toque vivir tiempos interesantes. Китайцы говорят обычно, пусть тебе доведется пожить в интересное время. Y en estos tiempos ustedes no han sido menos solidarios con nosotros, y eso lo tenemos presente para siempre. И мы прекрасно осознаем, что в это время и вы были не менее солидарны с нами. Ese es el motivo por el cual cumplo, y me siento muy honrado en nombre de todo el equipo, cumplo la orden del comandante presidente Hugo Chávez Frías, de tener el honor de entrevistarle. Именно поэтому, согласно распоряжению нашего президента, команданта Уго Чавеса Фриеса, я сегодня приехал со своей командой сюда, чтобы я благодарен вам за этот прием, чтобы разделить с вами минуты общей радости. Hasta en los detalles, el Salón Verde tiene su historia. Даже мы тут узнали вот про эти детали, что вот мы сейчас находимся в зеленом салоне, которого тоже своя история. Y pretendemos hacerle honor a esa historia en este diálogo que nos va a permitir llegar vía satélite a todo el planeta, porque todo el planeta llega al dossier. И мы сейчас через спутниковую связь доведем вот эту нашу встречу, послание всему миру по мировой сети. Dicho lo cual, en honor a su tiempo, que es mucho más importante que el nuestro, y agradeciendo esta cortesía de permitirnos la entrevista, permítame hacerle la primera pregunta. И вначале еще раз хочу вас поблагодарить за любезность, с которой вы согласились нас принять, за это интервью, на которое вы согласились. И позвольте тогда сформулировать наш первый вопрос. Nosotros estamos muy abiertos al panorama internacional y la doctrina y la guía es obviamente la del presidente comandante Chávez. Pero hemos notado un énfasis muy especial y recíproco entre Belarus y la República Bolivariana de Venezuela. Мы, наша сторона, открыта к всему миру. Это, так сказать, характеризует нашего президента Уго Чавеса. Но одновременно мы замечаем, что особо тесные сердечные отношения сложились именно у нашей страны с Белоруссией. Sentimos esto como algo más que una coincidencia de intereses. Parece que hay una buena química, por decirlo de alguna manera, incluso entre los líderes de ambos países. То есть мы ощущаем это не только как то, что на определенном этапе совпали наши интересы. Я бы это назвал, как существует какая-то очень хорошая химия в отношениях между нашими людьми. ¿Qué considera usted que es lo más destacado desde su punto de vista de esta intensa relación que está además creciendo? И как вы считаете, вот это наше отношение дружбы, сотрудничества, которые развиваются, растут, что в первую очередь можно выделить в наших отношениях? Вы знаете, выделить в наших отношениях можно очень много. Se puede destacar muchas cosas en nuestras relaciones. Но давайте начнем с простого. Pero comencemos desde lo más simple. У нас очень дружеские, братские отношения двух руководителей. En primer lugar, yo destacaría unas relaciones muy amistosas, fraternales entre los dos dirigentes. У нас нет никакого отторжения между Чавесом и Лукашенко. No hay ninguna simpatía, no hay ningún sentimiento de rechazo entre Chávez y Lukashenko. Чавес действительно великий человек,
Мне кажется, что у него нет недостатков, как у человека. Он прост, он располагает к себе, он очень дружелюбен. Но самое главное, этот мужественный человек, как друг, готов подставить тебе плечо в самую тяжелую минуту. Согласитесь, что не каждый это может, и это очень ценно. Chávez es una gran personalidad, pero al mismo tiempo él siente sentimientos de amistad. Él es muy solidario. Él está dispuesto a ayudar a otro cualquiera en el mundo con todo lo que él pueda. Es decir, que no cualquier personaje, digamos, político posee tales cualidades. Наши отношения с президентом Венесуэлы, естественно, накладывают положительный отпечаток на все направления сотрудничества между Венесуэлой и Y Беларусью. claro está que nuestras relaciones personales con el presidente de Venezuela imponen su acento, su deje sobre toda la gama de relaciones entre nuestros países. Это потому, что в начале нашего сотрудничества решения президентов были основополагающими. Все зависело от того, примем мы решение тесно сотрудничать по основным направлениям двух государств, значит мы будем сотрудничать. Если мы не найдем совпадение интересов, в том числе и в экономике, и не примем решение о тесном сотрудничестве, и не было бы этого сотрудничества. Es porque en el primer momento, cuando nacieron nuestras relaciones, hemos puesto bases muy sólidas, y no solamente de carácter económico. Es decir, hemos decidido entre los dos que las relaciones entre nuestros países sean estrechas и recíprocas, и así seguimos desarrollándolas. Но это, так сказать, субъективная сторона наших отношений. Но не надо думать о том, что мы с вашим президентом какие-то филантропы, занимаемся благотворительностью. Нет. Объективная основа нашего сотрудничества лежит в экономике и заключается в том, что мы нуждаемся друг в другу. Que me entiendan bien que estas relaciones que han surgido primero entre los presidentes no solamente tienen carácter filantrópico, no nos dedicamos a carácter, digamos, de actividades de misericordia caritativos, es porque nuestros países han encontrado uno en el otro la completividad, es decir, uno completa al otro con sus posibilidades económicas, sobre todo. Потребность друг в друге заключается в том, что у нас взаимодополняемые экономики. То есть у нас есть то, чего нет у вас, а у вас есть то, что нужно нам. И вот объективно нас толкнуло к этому сотрудничеству. Y un factor objetivo que hay aquí, que nuestras economías se completan una a otra. Es decir, nosotros disponemos de algo que no tiene la parte Venezuela y viceversa. И самое главное, господин Мартинес, что отличает нас от других государств, потому что Венесуэла сотрудничает со многими государствами и сотрудничала до нас со многими государствами. Y lo principal que distingue nuestras relaciones de Venezuela, por ejemplo, con otros países, porque Venezuela ha colaborado y está colaborando con muchos países del mundo, pero entre nosotros Венесуэла не только реально, но и потенциально супербогатая страна. Venezuela no es un país rico en realidad, sino también en potencia muy rico. Вы, допустим, по нефти уже признано занимаете первое место по запасам мира. Ya está reconocido que según las reservas de petróleo, Venezuela está en el primer lugar en el mundo. У вас природного газа несметное количество. También que tienen inmensas riquezas de gas natural. У вас другие полезные ископаемые, Tienen otros металлы и yacimientos прочее. también, metales y Огромное количество. unas grandes reservas. И если к вам те государства приходили, чтобы взять, и взять побольше и подешевле, природные ресурсы, Y si los otros países venían a Venezuela para sacar, mejor dicho, estos recursos naturales, то мы изначально договорились с президентом Чавесом о том, что покупая у вас и добывая вместе с вами природные ископаемые по вашим законам,
Nosotros en el primer encuentro con su presidente hemos establecido que comprando sus riquezas naturales nosotros o extrayendo también allí trabajando en el territorio de este país, мы будем принимать активное участие в создании индустриальной основы вашего государства. tomaremos parte activa en la creación de la base industrial de su Estado. Мы готовы участвовать в том, чтобы оградить вас от сырьевой зависимости в экономике, а создать мощный промышленный комплекс вашей страны. Estamos dispuestos a colaborar, trabajar junto con ustedes para crear bases de independencia industrial, en crear complejo agroindustrial en su país. Мы, как друзья ваши, заявили о том, что отныне Венесуэла – это, образно говоря, часть Беларуси, а Беларусь – это часть Венесуэлы. Y como sus amigos hemos declarado de una forma un poco, digamos, artística, sin embargo creativa, que hemos declarado que somos amigos de Venezuela y al mismo tiempo los venezolanos son amigos de Беларусь. И я пообещал несколько лет тому назад своему другу Чавесу, все, что ему понравится в Беларуси, мы создадим в Венесуэле. Y hace años he prometido a mi amigo Hugo Chávez que todo lo que le guste aquí en Bielorrusia, nosotros lo crearemos allí en Venezuela. Наша страна, наша экономика отличается от других наличием высочайших современных технологий. Nuestro país, nuestra economía se distingue de muchos países del mundo porque tenemos aquí altas tecnologías. И по этим технологиям мы договорились с президентом Чавесом, будем строить предприятия в Венесуэле для того, чтобы оградить вашу экономику от сырьевой зависимости и развить agrarный и промышленный комплекс. Y nos hemos acordado con el presidente Chávez que nosotros con estas tecnologías construiremos allí plantas, industrias para crear bases para la independencia económica e industrial de su país. И очень просто, когда Чавес с делегацией приезжает в Беларусь для него открыта. Он едет куда хочет, он смотрит все, что он хочет. И он, показывая пальцем, говорит, вот это мне надо в Венесуэле, и это мне надо, и это. Сделай у меня. И мы формируем коллективы, едем в Венесуэлу, строим у вас заводы, создаем у вас кооперативы на землях и помогаем развивать Венесуэлу, для того, чтобы она стала развитым государством, передовым государством Латинской Америки. Y una nota significativa, cuando el presidente Chávez llega aquí a Belarus, Belarus está abierta para él. Él mismo elige diciendo, quiero visitar esto, y todo lo que le gusta aquí nosotros después convertimos en proyectos reales, es decir, construimos allí objetos concretos para que sirvan para el bien del pueblo venezolano, para crear las bases de este país. Проблема таких государств, как Венесуэла, заключается в том, что они имеют большую составляющую, валютную составляющую от сырья, от добычи полезных ископаемых. И в этом их проблема. Но Чавес сразу сказал, я хочу эти деньги, получаемые от нефтегазового комплекса, от добычи природных ископаемых, повернуть во благо венесуэльского народа и, взяв эти деньги, создать предприятия, которые будут работать на народ Венесуэлы. El problema de tales países como Venezuela es una gran componente de la dependencia de los ingresos financieros monetarios que se obtienen a través de la extracción de petróleo. Pero el presidente Chávez en el primer momento ha declarado que yo quiero convertir esos recursos monetarios que se obtienen de ese producto para dedicarlo a elevar el bienestar de todo el pueblo. Вы понимаете, что не будучи экономистом, этот человек принял великое экономическое решение. Y que entiendan ustedes, su presidente, no siendo economista, ha llegado a una resolución de alta categoría económica. Это позволило за короткий буквально промежуток времени, 1,5-2 года, построить несколько предприятий у вас в Венесуэле по производству
очень нужных tavaros для Venezuela и построить немалое количество жилья. Y esto ha permitido ya en un año y medio, en 2 años, a construir una cantidad considerable de empresas en Venezuela y también construir una parte considerable de vivienda en su país. Таким образом, мы реализуем решение Чавеса по диверсификации вашей экономики. Y de esta manera estamos poniendo en práctica la decisión de Chávez de hacer diversificable su economía. И я уверен, что в течение ближайшей пятилетки мы получим еще большие результаты, разительные результаты, которые преобразят Венесуэлу. Y estoy convencido de que en los próximos 5 años obtendremos resultados excelentes, resultados impresionantes que radicalmente van a cambiar su economía. То есть мы пришли к вам не для того, чтобы что-то взять нужное для нас, купить и так далее. Мы пришли к вам с открытым сердцем, чтобы помочь вам построить новое индустриальное общество. Es decir, nosotros no hemos venido a Venezuela para sacar de allí algo, para comprar algo, sino hemos venido para ayudarles a construir una nueva sociedad industrial. Alexander Grigorievich, es impresionante la química, y eso se siente a través de los medios, entre ambos líderes, pero también la sentimos aquí, y esa pasión con la que usted habla de esta sinergia es la misma que compartimos. Ну, еще раз я хочу сказать, что вот это впечатляет, вот эта химия, то есть вот эти тесные отношения, которые наблюдаются между лидерами наших стран. И я еще теперь хочу подтвердить, что вот этот, я еще раз увидел этому доказательство в том, с какой страстью и с какой теплотой вы говорили о наших 2 странах. Hay una masa crítica que las potencias que antes estaban acostumbradas a dictar el orden económico captan. Y eso, por supuesto, las tiene muy preocupadas. Ну, есть еще такая так называемая критическая масса, это именно касается тех сверхдержав, которые в свое время диктовали условия в мире, и теперь это, в общем, по сей день нас это беспокоит. Usted tiene una inminente viaje a la República Bolivariana de Venezuela y hay una amplísima agenda. ¿Puede adelantarnos algo de su visita? Да, ну а теперь вы в ближайшее время собираетесь поехать в Венесуэлу с визитом. Там наверняка у вас напряженный график работы, но могли бы вы несколько, может быть, частично ознакомить нас с мероприятиями, которые там пройдут? С вашим участием? Al menos hasta donde se pueda. Ну, в тех пределах, которых можно нам сказать об этом. Вы знаете, главное, я пытаюсь реализовать замысел Чавеса, в который в свое время я и сам не очень верил. Но, как оказалось, он оказался реальным, этот замысел. En primer lugar, yo voy a intentar a realizar la idea, la antigua idea de Chávez, que primero yo incluso no creía mucho en ella, pero después con el tiempo me hice partidario de ella. Если говорить о нашей меркантильности и интересе, то я рассматривал Венесуэлу как огромный плацдарм, с которого мы можем работать на всю Латинскую Америку. И предлагал своему другу Чавесу, чтобы он рассматривал Беларусь, которая находится в центре Европы, как плацдарм для, в хорошем смысле, экспансии экономической в Европу. Мы на это были нацелены. Primero estábamos dispuestos a conseguir lo siguiente. Yo, si hablamos del interés mercantil nuestro allí, yo veía y nosotros veíamos a Venezuela como una cancha, digamos, de nuestra penetración en toda América. Es decir, a través de Venezuela queríamos después ampliar nuestras relaciones con el resto de países sudamericanos en primer lugar. Y yo también he ofrecido al presidente Chávez que vea nuestro país, Bielorrusia, como su plaza aquí de su penetración a Europa. Но не мне же вам рассказывать о Чавесе. Это человек большой души, большого сердца и огромных замыслов. Pero no me obliga a contar sobre Chávez, que usted le conoce también muy bien, que es una persona de gran corazón, una persona de grandes ideas. Он искренне верит в те вещи, которые он, может, порой только сам осознает и понимает. Y con toda su alma cree en aquellas ideas que él mismo ha generado y cree en ellas. И как-то в беседе он мне говорит: ты знаешь, мне жаль кубинцев, мне жаль народ Никарагуа, который
мечется в очень сложной ситуации, и где победили истинные наши друзья. В Эквадоре ситуация развивается в нужном направлении. Как бы вот завязаться так, чтобы помочь нашим друзьям в этих государствах, и в том числе с помощью ваших новейших технологий. Y una vez hablando con él me dijo, por ejemplo, tengo mucha lástima, me preocupan mucho los cubanos, que me da mucha lástima también, y tengo compasión de los nicaragüenses, donde ha vencido una revolución y unas fuerzas de carácter progresivo. También me preocupa mucho el Ecuador, donde la situación es no de todo clara, sin embargo nos interesa mucho. Вы знаете, я тогда подумал, у этого человека столько проблем. Я знаю, как он работает. И подумал о том, что же лежит в основе вот этих устремлений Чавеса. И потом я ему задал вопрос: ты мне скажи, почему при таком огромном количестве проблем, которые ты решаешь в Венесуэле, в том числе и с помощью Беларуси, ты говоришь о других государствах, о других народах? Что лежит в основе твоего стремления? Y en aquel entonces, voy a confesar, yo incluso pensé que este presidente que tiene tantas cosas que hacer y tantos problemas en el interior del país, está pensando también con toda su simpatía y corazón de otros países. Y yo le pregunté, ¿por qué te preocupan tanto otros países, otros pueblos? ¿Qué es como fondo aquí, como base de este sentimiento? И он мне сказал: ты знаешь, Венесуэла в одиночку в Латинской Америке не выстоит, она не выживет, она будет раздавлена, если она будет одиночку. Поэтому надо создать вокруг Венесуэлы пояс государств дружественных, друзей истинных. И это же ведь великая мысль, это правильно. Y él me contestó confesando que Venezuela en solitario no resistirá, que será aplastada, que la tarea y la idea mía es reunir alrededor de Venezuela otros países, digamos, con la misma filosofía, con el mismo fin. Y me parece es una gran idea. Я не просто поверил в эту идею, я был поражен подобным мышлением и решил, что мы, белорусы, если что-то сможем сделать для реализации этой идеи, мы обязательно должны сделать. Прошел год, мы занимались серьезно этим направлением, думали о том, как его реализовать, где место Беларуси в этом замысле. Y yo no solamente me quedé profundamente impresionado de esta idea, sino pensé enseguida, ¿y cómo nosotros los bielorrusos podremos ayudar en ello? Y al pasar un año ya más o menos hemos encontrado estas vías de cómo podemos ser solidarios, cómo podemos ayudar también en esa idea tan noble que le preocupaba en aquel entonces. Ведь этот замысел надо было материализовать. Под него надо было подвести экономический фундамент. В противном случае это будет просто хорошая идея и красивая мысль, не больше. Нужен был экономический фундамент. И мы над этим работали год. Esta idea, claro, necesitaba una realización práctica, tenía que tener bases económicas, y sobre esta idea estábamos trabajando un año. Поэтому в этот визит, по нашему с Чавесом замыслу, я посещаю Кубу. Y por eso, según nuestra idea común con Chávez, yo visitaré Cuba. И веду диалог о сотрудничестве трех государств – Беларуси, Венесуэлы и Кубы. Y allí tendré un diálogo sobre la cooperación de tres países: Belarus, Venezuela y Cuba. Надо сказать, что Чавес очень многое сделал для того, чтобы этот визит мой состоялся на Кубу, и замысел этот был реализован. Он проработал многие направления с кубинцами. Y tengo que reconocer que Chávez ha hecho mucho para que sea posible esta visita mía a Cuba. Es decir, que él ha trabajado muchas cuestiones de este viaje con colegas cubanos. У нас может быть много программ сотрудничества с Кубой, тройственных программ, начиная от добычи углеводородного сырья и заканчивая развитием медицины, здравоохранения трех государств.
Y por eso tenemos por delante muchos programas de carácter trilateral, sobre todo en la extracción de materias primas, en la medicina y muchos más. Поэтому мой первый визит на Кубу, затем я прилетаю в ваш прекрасный город Каракас, Венесуэлу. Там мы обсуждаем ряд проблем двустороннего и многостороннего сотрудничества. Por eso primero viene mi visita a Cuba, después yo voy a su linda capital de Caracas, donde discutiremos problemas de nuestra cooperación. Затем я посещаю Эквадор. Luego visitaré Ecuador. У нас очень большая там программа, и опять же речь будет идти о трехстороннем сотрудничестве Эквадор, Венесуэла, Беларусь. También tenemos un programa, una agenda muy apretada allí para Ecuador, y también hablaremos allí sobre la cooperación tripartitiva, es decir, de los tres países, Venezuela, Беларусь y Ecuador. У нас прорабатывается ряд направлений по другим направлениям сотрудничества, Никарагуа, другие государства Карибского бассейна. También estamos abordando problemas de cooperación con otros países, sobre todo del Caribe, con Nicaragua. В свое время Уго Чавес сделал очень много для того, чтобы у нас развернулся диалог с Бразилией, Аргентиной. En su tiempo, Hugo Chávez también ha hecho mucho para que nosotros despeguemos con un diálogo con Brasil, sobre todo, con Argentina, con Chile. То есть, образно говоря, мой друг Чавес взял нас за руку и привел в Латинскую Америку и познакомил со всеми основными игроками этого континента, для того, чтобы мы могли прийти в Латинскую Америку и завязать там свое сотрудничество. А предложить Латинской Америке у нас есть что. Es decir, hablando de una manera figurada, nuestro amigo Chávez nos tomó del brazo y nos llevó a Latinoamérica y presentó allí a varios líderes de esta región para que nosotros podamos entablar con ellos también relaciones de cooperación. Son tiempos de cambios y se están rompiendo paradigmas todos los días, pero lo que emociona es la buena química personal, el buen uso de los recursos en esta sinergia. Y hay en este momento no menos de 140 contratos de tipo bilateral entre nuestros dos países. ¿Qué espera agregar a esto, que por lo visto tiene aliento para mucho más? Вот эти отношения, о которых вы говорили, они ломают как бы устоявшиеся представления об отношениях между странами, но возвращаясь конкретно вот к сотрудничеству, на мой взгляд, существует около 140 проектов уже в сфере белорусско-венесуэльского сотрудничества, которые на марше уже находятся. Как по-вашему, что-нибудь еще может быть добавлено к ним в ближайшее время? Вы знаете, очень много, если говорить о проектах, то самое крупное это строительство заводов в Венесуэле. И должен вам сказать, это не только мы своими руками приехали и построили эти заводы. Нет. Главный замысел был в том, и Чавес меня попросил, ты, говорит, мне не только построй эти заводы по новым технологиям, ты, пожалуйста, научи венесуэльцев строить эти заводы y потом работать на этих заводах. Bueno, entre los proyectos que nos están esperando, en primer lugar se trata de construcciones de grandes plantas. Y como Chávez me ha pedido, nosotros mismos construiremos estas plantas. Chávez nos ha sugerido que nosotros enseñemos, dice, a los operarios, a los especialistas, que formemos allí personal cualificado para que luego los venezolanos mismos construyan estas plantas y trabajen en ellos como especialistas. И в основном эти заводы под руководством наших специалистов и технологов были построены вашими людьми. Ваши люди приезжали к нам, они учились создавать эти заводы в Беларуси и готовили специалистов, которые будут эксплуатировать потом эти заводы. Y mayormente las plantas que han sido ya construidas, en primer lugar han sido construidas con manos de los mismos operarios venezolanos, que muchos de ellos vinieron a formarse aquí profesionalmente, que otros trabajaban allí bajo el mando de nuestros profesionales allí. Он побывал на наших крупных заводах
и просто как мечтатель, вот он стоит возле конвейера и говорит, вот если бы у нас в Венесуэле были такие производства, я ему говорю, какой вопрос? Давай будем строить, не будем терять время. И таким образом мы буквально за 1,5-2 года построили у вас завод по производству тракторов, завод по производству автомобилей, завод по производству дорожной и строительной техники, завод по производству кирпича. Y por ejemplo, ya durante ese periodo nosotros hemos podido construir en Venezuela la planta de tractores, de camiones, de técnica para construir carreteras y también de una fábrica de producción de ladrillos. Мы готовы у вас и дальше развивать строительство по химии, нефтехимии, бытовой технике, телевизионные заводы, те, которые у нас сегодня работают. Мы готовы их перенести, построить новые заводы у вас, в Венесуэле. Estamos dispuestos a ampliar nuestra cooperación allí, construyendo nuevas plantas, por ejemplo, de objetos domésticos, de televisores y de otro tipo, de lo que tenemos aquí plantas buenas, también construyéndolos allí. Но это уже второй этап, потому что мы взялись за основное, без чего не может быть индустрии в Венесуэле, без чего не может быть экономики. Но разве без трактора можно развивать сельское хозяйство? Невозможно. Притом в такой огромной стране, как Венесуэла. Разве без автомобильной техники, без грузоперевозок может существовать страна? Не может. Разве без кирпича можно построить жилье? Нельзя. А проблема жилья очень важна в Венесуэле. Поэтому мы взялись за главное, чтобы схватить основную цепь и вытащить цепь всю. Pero estos son proyectos de segunda etapa. Y en la primera, como ven, nosotros hemos escogido las empresas básicas, es decir, que sin tractores no se puede desarrollar la agricultura, sin camiones no se puede desarrollar el transporte interurbano y industrial, sin ladrillos no se puede construir casas de vivienda. Y estos serán ya de segunda etapa nuevos proyectos. En efecto, Поэтому, Por eso, по сути вашего вопроса, впереди у нас строительство в Венесуэле электростанций, теплоэлектростанций, газопроводов, огромное количество жилья. y por eso por delante tenemos como proyectos próximos la construcción de centrales eléctricas en Venezuela, de gasoductos y construcción de vivienda. Скорее всего, мы будем, если будет заинтересованность и далее у венесуэльцев, мы будем развивать добычу природных полезных ископаемых, в том числе фосфоритов. Y si hay interés también por parte venezolana, seguiremos desarrollando nuestro programa de extracción de minerales, sobre todo de extracción de fosforitas. Мы будем производить у вас в перспективе азотные удобрения. También vamos a producir en perspectiva fertilizantes químicos artificiales de nitro. И если мы создадим это у вас, я имею в виду добычу фосфорных удобрений и производство азотных удобрений, мы, учитывая, что у нас достаточно этих удобрений внутри страны, есть добыча калийных удобрений, которые у нас покупаете, мы создадим там огромный центр по смешиванию этих удобрений, азотных, фосфорных и калийных, и будем продавать на весь регион Латинской Америки. Потребность огромная. Y si logramos hacer reales tales proyectos, por ejemplo, producción de fertilizantes químicos y los mezclamos con fertilizantes naturales con sales de potasio, que aquí tenemos grandes reservas, serán unos minerales que son de gran demanda en todo el mercado y eso podremos mezclarlo allí en Venezuela y vender a todo el mundo. Мы будем создавать, и уже начали это делать, совместные торговые предприятия для того, чтобы реализовывать во всей Америке производимые нами товары вместе с венесуэльцами у вас. Мы произвели в Каракасе и продали
во всей Латинской Америке. También ya То hemos есть выстраиваем целую сеть логистическую для этого. También ya hemos comenzado a crear centros comerciales, empresas comerciales, es decir, construimos una red logística de productos comerciales para distribuir no solamente en Venezuela, sino también por otros países de Latinoamérica. Мы будем заниматься модернизацией ваших объектов по всем направлениям. Не только в торговле, промышленности, сельском хозяйстве, но и в военно-технической сфере. También les ayudaremos a organizar las estructuras y la producción, no solamente en la industria, en la agricultura, en la construcción de viviendas, sino también en la industria con fines militares. Закрытых тем, направлений в сотрудничестве Венесуэлы и Беларуси нет. Es decir, en nuestra cooperación belaruso-venezolana no hay temas cerrados. Ну и особая забота, это, конечно, сельское хозяйство. Чавес поставил перед нами двумя, перед ним самим и мною задачу: мы не должны в Венесуэлу ввозить продукты питания. Мы должны их производить в Венесуэле. Я пожал ему руку и сказал: так будет. И начали создавать сельскохозяйственные кооперативы и фермерские хозяйства в Венесуэле. Первое такое хозяйство уже начинает в этом году функционировать. Я надеюсь, в будущем году оно полностью будет создано. Это суперсовременное сельскохозяйственное предприятие, которое будет производить необходимое продовольствие для венесуэльцев. И таких хозяйств мы в Венесуэле спланировали с Чавесом создать десятки. Y una de las tareas primordiales que ha planteado el presidente Chávez ante los dos, es decir, ante él y ante mí, y yo le apoyé en ello, es desarrollar la agricultura, porque Venezuela necesita alcanzar la seguridad alimentaria. Y con este fin, nosotros vamos a crear allí una serie de cooperativas agrícolas, y una de ellas ya está desarrollándose, y con el fin de construir en Venezuela una gran cantidad de esas cooperativas agroindustriales para que suministren con productos necesarios a todo el país. Но невозможно развитие страны без мощного образования и науки. Pero es imposible desarrollar un país sin una buena educación y ciencia eficaces. Уго сказал так: все, что у тебя есть, ваши достижения в образовании, а у нас очень хорошее образование, и то, что есть в науке, которое может пригодиться в Венесуэле, должно быть в Венесуэле. Hugo ha dicho así: todos los logros que ustedes tienen en el área de la educación, y lo tenemos, y en el área de la ciencia, tienen que estar presentes también en Venezuela, y nosotros también estamos trabajando en ello. Он объехал наши ведущие университеты. Ha recorrido nuestras universidades principales. Он встречался со многими ведущими учеными Академии наук. Se ha reunido con muchos científicos de primera escala de la Academia de Ciencias. И он определил те направления, которые мы должны перенести в Венесуэлу. Я исполняю это. Y así ha determinado aquellas direcciones o directrices que nosotros tenemos que traspasar a Venezuela. Y ahora yo le apoyé en eso y estamos trabajando en ello. Pocas veces hemos visto tanta sinergia, tanta buena voluntad recíproca y tanta velocidad en el incremento de las relaciones en las áreas que son precisamente vitales. Y usted no ha tenido reparo en citar también el área de defensa, el área militar, ¿no? Ciertamente, cuando dos países con este potencial se unen, preocupan a las transnacionales y preocupan a los gobiernos de las transnacionales, porque en la medida en que la soberanía se afiance con este ritmo y a esta velocidad, se tocan intereses. ¿Cómo ve usted las reacciones de los terceros ante esto? Ну, еще раз хочу подчеркнуть, что редко в практике можно увидеть такой вот характер отношений между двумя странами. Конечно, мы отмечали это и на личном уровне заметно. Вот такое сближение, такое сотрудничество. Но в то же время мы не должны забывать, и вот вы упомянули еще и в военной сфере о сотрудничестве, что существует транснациональная корпорация, существует правительство, где находятся эти транснациональные корпорации. Им наверняка не всегда понравится вот этот, когда две страны такие, как Беларусь и Венесуэла,
Венесуэла начинают сближение. Наверняка у них вызывает это какие-то, так сказать, беспокойства. Вот как вы видите здесь эту проблему? Никаких не вижу проблем. Это уже существует, вы очень правильно сказали. Не всем это нравится. И не только потому, что мы с некоторыми идеологически несопоставимы и не схожи. Не только в этом, хотя и в этом. Мы с Чавесом люди одной идеологии. Те, кто против нас борется, проповедуют другую идеологию. Но здесь даже вопрос не идеологии. Здесь вопрос экономический. Bueno, usted ha planteado muy bien ese tema, que hay otros países, digamos, que lo ven de otra manera, pero aquí quiero decirle que nosotros con Venezuela somos de ideologías iguales, digamos, pero hay otros países que no tienen ideologías equiparables con nosotros. Claro, ellos están preocupados, pero nosotros, nuestra cooperación, que se basa, quiero subrayar, sobre los intereses económicos, va a desarrollarse. Очень многие корпорации, о которых вы сказали, и государства, и правительства, muchas transnacionales y sus gobiernos, sus estados, хотели бы видеть и иметь Венесуэлу своим сырьевым придатком. Quisieran ver y seguir viendo a Venezuela como su apéndice de materia prima. А сырьевая страна всегда зависима от других. Y cualquier país de materia prima siempre es dependiente de otro país. И создание реальной экономики, сельского хозяйства, промышленности, науки, развитие мощной культуры, образования, это не входит в их планы, потому что Венесуэла становится абсолютно независимой. У нее будет все необходимое. Вот это корпорациям мировым не нужно. Y claro está, cuando un país es dependiente en materia prima, está creando su propia industria, está elevando su propia agricultura, perfecciona su educación, su ciencia, claro, esto no les va a gustar a las grandes transnacionales ni a sus gobiernos. Eso sí que les preocupa mucho, porque de esta manera ven que Venezuela se hace un país verdaderamente independiente. И в чем ценность Венесуэлы для Беларуси? ¿Y cuál es el valor de Venezuela para Беларусь? Мы действительно имеем высокоорганизованную, высокого уровня страну с хорошей экономикой, хорошим образованием, наукой, но мы не имеем тех ресурсов природных, которые имеют другие государства, в том числе и Венесуэла. Таким образом, мы зависимы в сырьевом отношении от других государств. И когда мы с Венесуэлой объединяемся, эта зависимость исчезает. Кому-то не нравится наша экономическая независимость. Y hablando de nuestro país, sí tenemos una economía altamente desarrollada, un alto nivel científico, educacional, industrial, etcétera. Pero somos a su vez dependientes de materias primas. No tenemos aquí materias primas y en este caso nos acoplamos muy bien con Venezuela. Y claro que esta coincidencia, esa reciprocidad nuestra, no les gusta a todos en el mundo. Таким образом, вы поддерживаете нас, мы поддерживаем вас, я уже сказал, каким образом, и мы, как дружеские государства, у которых нет никаких претензий друг к другу, даже совместной истории нет, ни плохой, ни хорошей, мы с белого листа все пишем. Такие государства на такой основе, начиная сотрудничать, они создают альянс абсолютно независимый от других государств, относительно независимый. Y cuando nosotros, nuestros dos países nos acercamos, hay que subrayar que hemos comenzado nuestro acercamiento con una hoja en blanco, es decir, no tenemos ni historia común, ni relaciones anteriores comunes. Y claro, cuando unos países nos separamos mucho en la distancia, sin embargo nos acercamos, que esto claro está, que no les puede gustar a todos en el mundo. Более того, нам симпатизируют десятки государств в мире, на нас смотрят, что у нас получится. Если получится, то создается новый независимый альянс государств, который, я не говорю, что он будет диктовать свои условия в мире. Нет, это создается
клуб друзей, которые могут вместе обеспечить свои интересы в мире. Y claro, por otro lado, nos están viendo otros con ojos simpatizantes. Y cuando ellos ven que de esta manera se crea una verdadera alianza entre los dos o luego entre más países, que claro, no pretendemos en un futuro próximo dictar nuestras condiciones, pero que estos países en alianza pueden garantizar su soberanía y pueden abastecerse, esto claro es muy importante. И надо иметь в виду, что Беларусь, сотрудничая с Венесуэлой, опирается не только на свои возможности Венесуэлы и Беларусь. Мы опираемся на возможности крупных мировых игроков, таких как Россия, Китай, Иран, многие страны Африки, Азии. То есть у нас связи с этими государствами очень серьезные. Поэтому так или иначе к нашему сотрудничеству привязаны и другие мощные государства. И эта опора дает нам уверенность в будущем. Y también quiero subrayar que nosotros, Belarus y Venezuela, nos acercamos no en un vacío. También contamos con el apoyo con otros jugadores importantes en el mundo, sobre todo Rusia, China, Irán, países de África. Y de esta manera se crea una nueva, digamos, comunicación entre nuestros estados y el resto de estados que están participando también en nuestro acercamiento. Вот с такой политикой, таким направлением сотрудничества придется считаться и корпорациям, о которых вы говорили, и тем правительствам, которые представляют их. Y con tal política, con tales relaciones que nacen entre nuestros países, tendrán que resignarse a aquellas transnacionales y sus gobiernos que usted ha mencionado. Притом я хочу подчеркнуть, мы, господин Мартинес, не дружим с Венесуэлой, а Венесуэла с нами против кого-то. Мы не собираемся ни с кем конфликтовать, мы не собираемся ни с кем воевать. Мы хотим обеспечить независимость и процветание своих государств и народов. Y una cosa, señor Martínez, que quiero recalcar, que nuestros países tienen relaciones de amistad no contra alguien, no, nosotros no perseguimos estos fines, estamos colaborando para el bien de nuestros pueblos, no, de esta manera no amenazamos a nadie en el mundo. Если мы будем вместе, если мы будем полны решимости реализовать наши замыслы, о которых я говорил, нас никто не свернет с этого пути, нам никто не сможет противостоять и нам никто не сможет помешать. Y si seguimos estando juntos, nadie podrá impedir nuestro desarrollo, nuestro progreso. Hay un reacomodo a escala planetaria de las áreas de influencia y hay una fluida situación en el Medio Oriente y uno tiene la sensación de que alguien está tratando de reescribir la historia y de cambiar, por ejemplo, el estatus de los países del mundo árabe o musulmán en torno al Mediterráneo, por ejemplo. ¿Cómo observan ustedes esto en este momento? Y, por ejemplo, lo que está ocurriendo con el libreto que utilizaron descaradamente contra Libia, ahora parece que fuera contra Siria. ¿Cómo lo ve usted esto? Еще в мире существуют зоны влияния. И вот, на мой взгляд, сейчас, вот, допустим, на Ближнем Востоке кто-то пытается переписать под свою диктовку, по своему сценарию историю этих стран, прежде всего арабских стран Средиземноморского побережья. Вот уже так они осуществили такое в Ливии, теперь, судя по всему, пытаются переписать историю по такому же сценарию в Сирии. Как вы видите этот вопрос? Вы знаете, вы очень правильно сказали, в mire существуют определенные зоны влияния сильных мира сего. Usted ha recalcado muy bien que en el mundo hay ciertas zonas de influencia por parte de los fuertes del mundo. Ну, допустим, Америки, Европейского Союза, de Estados Unidos, de la Unión Europea. Но есть и зоны, где они не влияют. Pero hay zonas donde ellos no influyen. И хотелось бы эти зоны превратить в зоны влияния. Pero tienen interés de convertir estas zonas en zonas de su influencia.
хотелось бы действительно перевернуть историю, переписать историю, сделать так, чтобы, к примеру, эта арабская дуга, о которой вы говорите, полностью была подконтрольна. Es decir, si hay cierta tentación de reescribir la historia, sobre todo respecto a esos países árabes, que este arco de los países árabes se someta completamente bajo su control. И не только сегодня подконтрольна была, но и в перспективе. Y no solamente para el día de hoy, sino para la perspectiva. Поэтому и начали с этих зон влияния, из зон, которые вызывали настороженность в перспективе. Y por eso han comenzado con estas zonas de influencia y las zonas que les preocupaba desde el punto de vista de perspectiva. Вроде бы просто получилось в Тунисе и Египте. Resulta que les salió muy fácil hacerlo en Tunisia, en Egipto. Посложнее было в Ливии. Un poco más complicado fue en Libia. Дальше в этом арабской дуге зоны влияния свои. Pero más allá, siguiendo por el arco árabe, hay otras zonas de influencia. Вы, наверное, заметили, Иордания и другие, Израиль не коснулось. Por ejemplo, usted ha notado que eso no tocó a tales países como Jordania, como Israel. Перебросились на Сирию. Ahora se han balanzado sobre Siria. Ранее Ирак. Antes Irak. Далее Иран. En perspectiva, Irán. Все непросто складывается. No es tan simple el cuadro que se ha formado. Руководство этих стран научились сопротивляться. Es decir, que los líderes de esos países ya han aprendido a hacer frente a ello. Да и мировая общественность поняла суть замысла. Y hasta la así llamada opinión mundial ya parece ha entendido la idea verdadera de todo este complot. Ну и некоторые союзники тех, кто там пытаются перевернуть страны, увидев, что произошло в Ливии и в Египте, поняли, что получилось не то, что хотели. Incluso me parece que algunos de los aliados de esos superpotentes se han dado cuenta de lo que ha pasado verdaderamente en Egipto, en Libia, no es aquello lo que se esperaba. Они увидели, что с Каддафи, с Мубараком можно было вести договор, диалог и договариваться. Es decir, se dieron cuenta, por ejemplo, que con Mubarak, con Gaddafi, se podría negociar. А с теми, кто сейчас пришел в этих странах к власти, будет трудно не просто договариваться, но и разговаривать. Y se ve que con los que acaban de llegar al poder en estos países no será posible ni negociar ni llegar a un acuerdo. Как у нас говорят, за что боролись, на то и напоролись. Es decir, como reza nuestro dicho, contra lo que lucharon, lo recibieron. Поэтому не бывает худо без добра и добра без худа. Es decir, no hay mal que sin bien no venga y al revés. И чем закончится это сражение, которое сегодня идет в этой зоне, богатой углеводородным сырьем, y ресурсами? ¿Con qué acabará esta batalla que ahora está desarrollándose en esta región, en estas zonas, muy rica además en hidrocarburos? Очень трудно сказать. Todavía es muy difícil pronosticar. Но это сегодня трудно сказать. Pero es difícil hacerlo hoy. Завтра эти народы все равно будут независимы, и они победят. Они будут управлять своими странами, а не кто-то извне. И эти зоны влияния, их зоны, превратятся в зоны влияния своих государств. Это процесс объективный, его затормозить даже нельзя. Y tarde o temprano estas zonas también serán verdaderamente independientes, porque es un anhelo al progreso de todas las naciones. Este proceso no se puede frenarlo. Тем более, что у этого процесса, у этих народов, у той же Сирии, слишком много сегодня друзей, влиятельных, на которые она может опереться. Además, такие как Россия, Китай, Иран, очень богатые страны. Y además en este proceso no se puede influir tan simplemente como antes. Por ejemplo, tales países como Siria tienen también países que les apoyan. Entre ellos podría citar Rusia, China y Irán tenemos también detrás de Siria, que es un país rico y potente. То есть в этих зонах влияния и невлияния происходит столкновение интересов уже гигантских, крупных государств. Y de esta manera en esas zonas de influencia y no influencia ya tiene lugar el choque de intereses de grandes potencias mundiales.
И если этот процесс не остановится, если его не остановить, то он может плохо закончиться во всемирном масштабе. Y si este proceso no se detiene o alguien no lo para, entonces podrá acabar tristemente a escala global. Знаете, и вот заслуга моего Чавеса, моего друга, заключается в том, что он мне еще года 3 тому назад сказал: Венесуэла богатая страна. При нашей независимой политике нас в покое никто не оставит. Y el mérito de mi amigo Chávez, que me lo dijo hace 3 años, lo dijo así, que Venezuela es un país muy rico en petróleo, pero con esta riqueza nadie nos dejará en paz en el mundo. И нам надо защищать свои богатства, свое государство, свой народ и свою независимость свою. Y tenemos que defender nuestras riquezas, nuestro Estado, nuestro pueblo y nuestra independencia. Поэтому, как бы ни было трудно и сложно, я должен построить свои вооруженные силы, которые могли бы защитить Венесуэлу и ее народ и нанести в случае конфликта неприемлемый uдар по противнику. Y por eso ha dicho, por difícil que sea, yo tengo que construir nuestras propias fuerzas armadas que sean capaces de defender nuestro pueblo y en caso necesario de dar un ataque en contra a las agresiones de fuera. Это важнейший вопрос для Венесуэлы, вопрос выживания. La cuestión de supervivencia es importantísima para Venezuela. И Чавес, как военный человек, очень правильно это увидел и немало сделал в этом. Y Chávez, siendo persona militar, lo vio con toda claridad y ha hecho mucho ya para realizarlo. Я это хорошо знаю, поскольку не просто в эту проблему посвящен. Porque, y además yo lo sé muy bien, estoy consciente de ello porque estoy muy involucrado en este problema también. Ese es un tema sensible al que los jefes de gobierno tienen miedo de hablar y sin embargo usted lo ha puesto en el tapete y se lo agradecemos. Nosotros no olvidamos que el senador Paul Coverdell, republicano, ya desaparecido, fue el primer ponente del Plan Colombia. Y el Plan Colombia, que vincula al mayor productor de cocaína con el mayor consumidor de cocaína del mundo, significa, según Paul Coverdell, para controlar a Venezuela, es decir, el gran reservorio de petróleo y de gas del mundo, es necesario ocupar militarmente a Colombia. Y en este momento ya hay más de 7 bases estadounidenses en Colombia. Me parece que esta manera de hablar tan sincera y tan realista viene como anillo al dedo. Вот то, что вы сказали, он сейчас проецирует на этот регион, это как нельзя кстати, это подходит для характеризации той обстановки, которая сложилась вот в настоящее время между Венесуэлой и Колумбией. Он привел известного конгрессмена Пол Ковердер, американец, который придумал план Колумбия. План Колумбия под предлогом, что надо защитить Штаты от наркотрафика, который шел из Южной Америки, из Колумбии в частности, надо там разместить американские войска. И фактически там... ¿14 bases? 7. Фактически уже Штаты развернули 7 военных баз на территории Колумбии, ближайшего соседа Венесуэлы. Вот как они, видите, реагируют на... Знаете, к этому надо соответственно относиться, это их политика. Но к чему может привести такая политика, мы видим на примере Афганистана. Hay que considerarlo así porque es su política, pero a los resultados a que puede conducir esta política lo veo con toda claridad con el ejemplo de Afganistán. Натовские страны начали войну в Афганистане, чтобы создать для себя там подконтрольную зону влияния, и все это было под благовидным природом борьбы с наркотрафиком. También las tropas de la OTAN entraron allí bajo el pretexto de luchar contra el narcotráfico. К чему это привело? Уничтожили фактически страну, но не победили. Y resulta que prácticamente han destruido el país, pero no han vencido a los traficantes. Посмотрите на проблему
Колумбии глазами колумбийцев. Vamos a ver el problema de Colombia con los ojos de los mismos colombianos. Вы что думаете, в Колумбии все однозначно нацелены на политику Соединенных Штатов Америки и других государств, которые хотят влиять в этом регионе? ¿No creen ustedes que todos los ciudadanos de Colombia unilateralmente están orientados hacia la política de los Estados Unidos, que quieren influir mucho en esta región? Да, пока есть зависимость колумбийского государства от этой политики, от этих государств, которые размещают там базы. Sí, por ahora hay una cierta dependencia de este país, de los Estados Unidos y de sus bases. Но колумбийский ведь народ понимает, что это зависимость. Pero el pueblo colombiano ha de entender que todo esto significa una dependencia. А колумбийский народ, так же как венесуэльцы, Эквадор, хотят жить независимым государством. Pero los mismos colombianos, como los venezolanos, como los habitantes de Ecuador, quieren vivir en un país soberano e independiente. И как минимум элита колумбийского народа понимает и проводит параллель с Афганистаном. Она видит, что случилось в Афганистане. Y la élite del pueblo colombiano ha de hacer un paralelo con lo que está pasando y ha pasado en Afganistán. И такой перспективы в Колумбии никто не хочет. Y creo que nadie quiere tener esa perspectiva en Colombia. Поэтому надо время, Por eso tenemos que... чтобы избавиться колумбийскому государству и народу от этой зависимости и начать проводить независимую политику. Por eso se precisa un periodo de tiempo para que el pueblo colombiano se quite de este sentimiento de dependencia y se ponga a aplicar su propia política independiente. И Колумбия сегодня окружена иными государствами, Венесуэла, Эквадор с другой стороны. Y por ahora Colombia ya está cercada por otro tipo de países como Venezuela, como Ecuador. И они видят другое направление политики, они видят другую политику. И этот пример Венесуэлы, Эквадора, других государств влияет на колумбийское общество. Ellos ven otro tipo de política y este ejemplo de Venezuela, de Ecuador, también influye sobre la sociedad colombiana. Поэтому и руководство Колумбии, и народ Колумбии вынуждены будут считаться с этим примером. Por eso el pueblo de Colombia y claro, los líderes tendrán que tomar en consideración este ejemplo. Но нам надо идти своим путем, надо демонстрировать мирным образом, что можно жить в мире и согласии и быть независимым государством. Pero nosotros tenemos que ir por nuestro propio camino, es decir, vivir en paz, en colaboración, siendo países amantes de la Можно paz. быть независимым государством, а не плацдармом для того, чтобы держать под контролем другие соседние государства. Hay que ser un país independiente y no una plazoleta para los ejércitos del extranjero que controlen todo el país. Притом есть другая опасность, и это колумбийский народ и элиты понимают в Колумбии. Hay otro tipo de amenaza y lo entienden el pueblo colombiano y la élite de este país. Если ты создаешь опасность со своей территории для других государств, то ты всегда находишься под контролем, под вниманием со стороны этих государств. И Венесуэла, и Эквадор, и другие государства всегда будут держать под прицелом опасные зоны для себя. Si uno crea amenaza, crea tensión para sus países vecinos, esto quiere decir que estos vecinos, Venezuela, por ejemplo, Ecuador, también tendrán pondrán mucho ojo en este país. Van a verlo también a través de la mirilla. Вряд ли колумбийский народ согласится жить под прицелом оружия других государств. Y no creo que el pueblo colombiano quiera vivir bajo la mirilla de otro país. Вряд ли колумбийский народ согласен быть объектом вот этих устремлений, основанных на защите собственного достоинства и собственных народов, каковыми являются Эквадор и Венесуэла. Y claro, no le agradará nada al pueblo colombiano sentir también ese interés especial por parte de sus vecinos como Venezuela y Ecuador. Почему Колумбия должна и колумбийский народ должны быть разменной монетой, пусть даже сильных государств?
¿Por qué Colombia y el pueblo colombiano tienen que ser una moneda de cambio en intereses de otros países? Почему руками колумбийского народа крупные империи должны обеспечивать свои интересы? ¿Por qué con las manos del pueblo colombiano los grandes imperios tienen que conseguir sus intereses? Я думаю, и это надо нам иметь в виду. Yo creo que también nosotros tenemos que tenerlo presente, eso también. Es obvio que estamos en un mundo interconectado vía satélite y que toda la información se maneja prácticamente en tiempo real, y es verdaderamente un placer dialogar con un líder de su talla, de los que, al igual que el comandante presidente Chávez, no le piden permiso a nadie para tomar decisiones soberanas. Y nos parece un momento histórico registrarlo y tener el honor de hacerlo en nuestro programa Dossier, este enorme caudal de tecnología de punta que tiene Belarus y la solidaridad con que estamos intercambiando nuestros mutuos intereses y el aporte que cada uno puede hacer. Esto nos hace sentir más optimistas, no solo para el futuro, sino para la realidad, que está representada incluso por su nuevo y muy esperado viaje a Venezuela. Конечно, мы живем в мире, когда все связано, когда мы, так сказать, объединены вот этими спутниками и другими технологиями, когда что-то происходит, тут же становится достоянием всего мира. Еще раз хочу подчеркнуть, что вот этот прием, интервью, которое вы нам даете, это очень важно. И что еще хотелось бы сказать, что вот это сотрудничество, опять же, возвращаясь к нему, оно, конечно, очень важно для наших стран, и просто мы об этом хотели бы заявить и передать всему миру. Estamos conscientes que lo que antes, hace 30 años, decíamos como novedoso, ahora es el pan de cada día. Hay dos crisis, dos teatros de operaciones, sea crisis política, económica, militar, el real y el paralelo o alternativo en los medios de comunicación. Y ahora en un medio interconectado, en un mundo interconectado vía satélite. Es un placer poder hablar con líderes que no están con pelos en la lengua, que no están con timideces y que dicen a las cosas por su nombre. И очень приятно говорить с руководителями такой величины, как вы, как наш Чавес, который тоже никогда, так сказать, не скрывает, не обходится какими-то вторичными выражениями, а называет вещи своими именами. Вот говорить об этом, потому что в мире сейчас кризис финансовый, кризис экономический, другие кризисы. И вот напрямую, это реальный кризис существует. А другое дело, как он отражается в мировых средствах массовой информации. И вот очень важно, что вот вы тоже доносите свою точку зрения сейчас обо всем об этом. Вы абсолютно правы. Мы, наверное, с Чавесом и являемся братьями, потому что мы открыты. Мы честны перед своим народом, перед другими народами и государствами. И мы полны решимости проводить именно такую политику. Usted con toda la razón ha subrayado que nosotros no tenemos pelos en la lengua, Chávez y yo, que nosotros somos honrados y conscientes entre nuestros pueblos y todo lo que tenemos que decir a nuestros pueblos se lo decimos, somos honrados con respecto al pueblo. И для реализации победы этой политики надо только одно – время. Y para que esta política triunfe solamente se precisa una cosa, el tiempo. То, что делает Чавес, это политика будущего. Lo que está haciendo Chávez es una política de futuro. Он молодец, и он велик тем, что он показал, как минимум, всему американскому народу, который живет на двух континентах, что возможно жить и думать, и говорить по-другому. Нормально жить, красиво, искренне и честно. И эта политика непобедима, потому что она справедлива. Y el gran mérito de Chávez que él ha demostrado a todos los pueblos de las dos Américas que viven allí en este hemisferio, cómo se puede vivir de una manera honrada, abierta. Esto importa mucho. Что касается Беларуси, вы должны быть убеждены и уверены в том, что мы всегда будем вашими друзьями. Белорусы отличаются от других, что они очень долго помнят добро, сделанное им
когда-то. Y lo que toca a Bielorrusia, a los bielorrusos, que ustedes tienen que estar conscientes que nuestro pueblo se distingue por un rasgo que nosotros nos acordamos para siempre de lo bueno que nos ha hecho los otros. Y siempre guardaremos este recuerdo de amistad y de buenas relaciones que se han creado entre nuestros países. Наша политика устремлена в будущее, и мы полны решимости реализовать на этом направлении все наши замыслы. Nuestra política está orientada hacia el futuro y estamos dispuestos a hacer todo lo posible para realizar estas ideas. И вы не сомневайтесь, И no мы duden. это сделаем. Lo haremos. Yo, como cristiano, agradezco a Dios esta oportunidad y hago votos para que tengamos no solo la fe en la causa, sino la causa en la fe, para que hagamos realidad este sentido profundo de independencia y de hermandad que era impensable años atrás. И я, как христианин, благодарю Бога за то, что Он дал такую возможность пообщаться, и молюсь о том, чтобы, так сказать, у нас была вера в дело, а дело в вере, чтобы наше, так сказать, сотрудничество дополнялось конкретными делами. На Бога надейся, но и сам не плашай. El hombre propone, el Dios dispone, pero aquí el dicho será al revés, que uno creyendo al Dios no tiene que olvidar de lo que él tiene que hacer. Бог помогает всегда больше тем, кто сам стремится что-то El сделать. Dios ayuda siempre a los que aspiran a hacer algo, ellos mismos. А мы делаем сами многое. Y nosotros hacemos mucho en este Значит, sentido. мы можем рассчитывать на помощь Господа. Y de esta manera podemos contar con la ayuda de Dios. Sorprendente porque el lema de nuestro equipo de trabajo en Dossier es Dios ayuda a los que trabajan. Это как раз совпало с нашим лозунгом, у них программа «Досье» называется, и наша команда всегда, такой у нас лозунг, что Бог помогает тем, кто работает. Правильно. Así Correcto. que a nuestra pequeña escala nos sentimos profundamente identificados con las enormes responsabilidades que usted, como gran líder de su país, comparte, y en esta sinergia con el presidente comandante Chávez. То есть на нашем маленьком уровне, вот нашей команде, мы ощущаем тоже, что вы, вот лидеры двух стран, вместе с командантом Чавесом, ощущаете и делаете во имя сближения. Estamos plenamente convencidos de que el enorme desarrollo tecnológico que tiene su país y que es creciente podrá ser transferido sin intereses oscuros a un país como Venezuela, que también busca con todo derecho hacerle honor a su historia, como ustedes la tienen, profunda y enorme historia. И нам особо приятно отметить, что вот высокий технологичный уровень вашей страны, что вы, конечно, передаете и будете передавать нашей стране без всяких каких-то темных интересов скрытых. Это очень много значит для нас. Вы очень правильно подметили суть нашей политики. Si usted dado en el grano, es decir, nuestra política sin esos lados oscuros. Nosotros lo observamos desde hace tiempo porque es una figura importante usted en el panorama internacional, sobre todo por su independencia y su verticalidad. Y nos parece que hubiéramos tenido una relación de muchos encuentros con usted cuando vemos que se abre y que habla con la verdad y con lo que siente. Quisiéramos decirle que nuestra trinchera de guerra, que es la comunicación, está siempre a su orden para afianzar esta notable relación entre nuestros dos pueblos y sobre todo con el sentido de la patria grande latinoamericana, porque unidos seremos mejores y más fuertes, ¿no? Ну, мы знаем вас как человека, известного в мире, как несгибаемого борца, и хотели бы со своей стороны сказать, что вот в сфере коммуникаций наш канал, наша программа, это вот маленький боевой окоп, который тоже, так сказать, вносит свой вклад в дело, так сказать, достижения независимости нашей страны, что он всегда, так сказать, готов и, так сказать, принять вас всегда на своей стороне. Большое спасибо, но я не думаю, что ваш канал это окоп. По-моему, это уже солидный беспилотник. Muchas gracias por invitarle a su trinchera de batalla de su canal, pero yo creo que su programa ya no es una trinchera de combate, sino un avión no pilotado. Беспилотник, который гордо, независимо
парит над всем миром и прежде всего над тем великим регионом Латинской Америки, который должен и будет независимым. Es un avión no tripulado que como está en el aire con con todo el orgullo e independencia, está sobre el aire de toda Latinoamérica, vislumbrando desde arriba los procesos que están pasando allí. Y como valor agregado, nos sentimos honrados de decir que el comandante Fidel Castro o Raúl ven siempre, sobre todo Fidel Castro, que nos lo ha puesto por escrito, ven siempre el programa. Así que como usted va a visitar allá, puede adelantar su saludo a través de nuestro programa, porque realmente nos honran con una enorme audiencia en la hermana República de Cuba. Ну и у вас есть возможность, Александр Григорьевич, учитывая, что нашу программу смотрят везде, и в ней участвовали, допустим, уже команданты Фидель Кастро, его брат Рауль. Фидель Кастро даже оставил нам запись специальную. Вы можете сейчас через наш канал, через нашу программу обратиться к гражданам нашей страны, не только нашей страны, которые смотрят наш канал. Вы знаете, я вам очень благодарен за эту возможность сказать пару слов дружественным народам Беларуси, Венесуэлы. Да нет там недружественных народов. Le estoy muy agradecido por haberme brindado esa posibilidad de decir unas cuantas palabras a los pueblos amigos de Bielorrusia, de Venezuela. En total no tenemos unos pueblos que no sean amigos de nosotros allí. Это народы, такие как венесуэльские, кубинские, другие, они обращены в будущее. Они видят свои независимые, процветающие страны обязательно в будущем. Estos pueblos como el pueblo cubano, el pueblo venezolano, también están orientados hacia el futuro, donde ven sus países como países soberanos e independientes. И эти народы, и вы должны знать, что у них во всем мире есть их приверженцы, есть их друзья, на которые они могут опереться. И пример тому является Беларусь. Y estos pueblos han de saber que en el mundo hay sus amigos, hay sus partidarios con cuya ayuda ellos pueden contar, que somos nosotros, bielorrusos, y nuestro país, la República de Беларусь. И не только Беларусь. Таких народов в мире много, которые хотят жить независимо, вершить свою судьбу, которые будут работать в интересах своего государства. И такие народы должны обязательно быть вместе. Тогда мы обязательно победим на этом пути и сделаем процветающими наши государства. Y tales países como el pueblo bielorruso hay muchos en el mundo, y todos estos pueblos han de ser conscientes que nosotros, uniendo nuestros esfuerzos, conseguiremos un futuro feliz para nuestros pueblos. No se me ocurre nada mejor que lo que usted acaba de expresar para cerrar nuestro programa, y quiero, a nombre del equipo que tengo el honor de dirigir, agradecerle que haya abierto una hora de su precioso tiempo y que nos haya recibido en este histórico Salón Verde, en el cual nos sentimos compartiendo el té como si fuéramos viejos amigos, y esperamos seguir siéndolo de usted. Ну, завершая нашу программу, конечно, позвольте поблагодарить еще раз мы заняли у вас много ценного вашего времени, но тем не менее мы чувствовали себя как дома, мы с вами вместе пили чай. Спасибо за это интервью. Я очень надеюсь, что мы выпьем еще с вами чая и в Каракасе. Espero que seguiremos tomando té en Caracas también. Que así sea. Пусть будет так. Готовьте чай. Que prepare un té. И кофе тоже. Y café también. Alexander Grigorievich, спасибо. Спасибо вам. Gracias. Спасибо. До встречи. Hasta verlos. До встречи. Вы там обозначьтесь, пожалуйста, чтобы я вас увидел. Usted que comparezca allí, por favor, para Bueno. que yo le vea. Si usted me invita, allí estaré. Если вы меня приглашаете, я там буду. Очень даже приглашаю. Repito con todo. Спасибо. Muy agradecido. En nombre del equipo. Передайте самые теплые, добрые пожелания народу Венесуэлы, вашим коллегам и прежде всего Уго Чавесу, и скажите ему до встречи. Y por favor que pasen mis recuerdos más sinceros al pueblo de Venezuela, al presidente Hugo Chávez, y dígale que me están esperando allí, que pronto vendré.
Muy bien. Не переживайте, мы победим. Y no se preocupen, venceremos. Venceremos, sí señor. Спасибо, Александр. Bueno, de esta manera informal, como suele ocurrir cuando hay buena química, comunidad de ideales y voluntad para llevarlos adelante, a nombre del equipo Dossier, nos despedimos de ustedes, donde quiera que se encuentren, de ese lado del receptor, en este histórico Salón Verde, donde Alexander Gregorievich nos ha recibido como un viejo amigo. Disponga usted de las cámaras, señor director. Чтобы я благодарен вам за этот прием, чтобы разделить с вами минуты общей радости. Hasta en los detalles, el Salón Verde tiene su historia. Даже мы тут узнали вот про эти детали, что вот мы сейчас находимся в зеленом салоне, которого тоже своя история. Y pretendemos hacerle honor a esa historia en este diálogo que nos va a permitir llegar vía satélite a todo el planeta, porque todo el planeta llega al dossier. И мы сейчас через спутниковую связь доведем вот это нашу встречу, послание всему миру по мировой сети. Dicho lo cual, en honor a su tiempo, que es mucho más importante que el nuestro, y agradeciendo esta cortesía de permitirnos la entrevista, permítame hacerle la primera pregunta. И вначале еще раз хочу вас поблагодарить за любезность, с которой вы согласились нас принять, за это интервью, на которое вы согласились. И позвольте тогда сформулировать наш первый вопрос. Nosotros estamos muy abiertos al panorama internacional y la doctrina y la guía es obviamente la del presidente comandante Chávez. Pero hemos notado un énfasis muy especial y recíproco entre Belarus y la República Bolivariana de Venezuela. Мы, наша сторона, открыта всему миру. Это, так сказать, характеризует нашего президента Уго Чавеса. Но одновременно мы замечаем, что особо тесные сердечные отношения сложились именно у нашей страны с Белоруссией. Sentimos esto como algo más que una coincidencia de intereses. Parece que hay una buena química, por decirlo de alguna manera, incluso entre los líderes de ambos países. То есть мы ощущаем это не только как то, что на определенном этапе совпали наши интересы. Я бы это назвал, как существует какая-то очень хорошая химия в отношениях между нашими людьми. ¿Qué considera usted que es lo más destacado desde su punto de vista de esta intensa relación que está además creciendo? И как вы считаете, вот это наше отношение дружбы, сотрудничества, которые развиваются, растут, что в первую очередь можно выделить в наших отношениях? Вы знаете, выделить в наших отношениях можно очень много. Se puede destacar muchas cosas en nuestras relaciones. Но давайте начнем с простого. Pero comencemos desde lo más simple. У нас очень дружеские, братские отношения двух руководителей. En primer lugar, yo destacaría unas relaciones muy amistosas, fraternales entre los dos dirigentes. У нас нет никакого отторжения между Чавесом и Лукашенко. No hay ninguna simpatía, no hay ningún sentimiento de rechazo entre Chávez y Lukashenko. Чавес действительно великий человек. Мне кажется, что у него нет недостатков, как у человека. Он прост, он располагает к себе, он очень дружелюбен. Но самое главное, этот мужественный человек, как друг, готов подставить тебе плечо в самую тяжелую минуту. Согласитесь, что не каждый это может, и это очень ценно. Chávez es una gran personalidad, pero al mismo tiempo él siente sentimientos de amistad. Él es muy solidario. Él está dispuesto a ayudar a otro cualquiera en el mundo con todo lo que él pueda. Es decir, que no cualquier personaje, digamos, político posee tales cualidades. Наши отношения с президентом Венесуэлы, естественно, накладывают положительный отпечаток на
все направления сотрудничества между Венесуэлой и Y Беларусью. claro está que nuestras relaciones personales con el presidente de Venezuela imponen su acento, su deje sobre toda la gama de relaciones entre nuestros países. Это потому, что в начале нашего сотрудничества решения президентов были основополагающими. Все зависело от того, примем мы решение тесно сотрудничать по основным направлениям двух государств, значит мы будем сотрудничать. Если мы не найдем совпадения интересов, в том числе и в экономике, и не примем решение о тесном сотрудничестве, и не было бы этого сотрудничества. Es porque en el primer momento, cuando nacieron nuestras relaciones, hemos puesto bases muy sólidas, y no solamente de carácter económico. Es decir, hemos decidido entre los dos que las relaciones entre nuestros países sean estrechas и recíprocas, и así seguimos desarrollándolas. Но это, так сказать, субъективная сторона наших отношений. Но не надо думать о том, что мы с вашим президентом какие-то филантропы, занимаемся благотворительностью. Нет. Объективная основа нашего сотрудничества лежит в экономике и заключается в том, что мы нуждаемся друг в другу. Que me entiendan bien que estas relaciones que han surgido primero entre los presidentes no solamente tienen carácter filantrópico, no nos dedicamos a carácter, digamos, de actividades de misericordia caritativas, es porque nuestros países han encontrado uno en el otro la completividad, es decir, uno completa al otro con sus posibilidades económicas, sobre todo. Потребность друг в друге заключается в том, что у нас взаимодополняемые экономики. То есть у нас есть то, чего нет у вас, а у вас есть то, что нужно нам. И вот объективно нас толкнуло к этому сотрудничеству. Y un factor objetivo que hay aquí, que nuestras economías se completan una a otra. Es decir, nosotros disponemos de algo que no tiene la parte Venezuela y viceversa. И самое главное, господин Мартинес, что отличает нас от других государств, потому что Венесуэла сотрудничает со многими государствами и сотрудничала до нас со многими государствами. Y lo principal que distingue nuestras relaciones de Venezuela, por ejemplo, con otros países, porque Venezuela ha colaborado y está colaborando con muchos países del mundo, pero entre nosotros Венесуэла не только реально, но и потенциально супербогатая страна. Venezuela no es un país rico en realidad, sino también en potencia muy rico. Вы, допустим, по нефти уже признано занимаете первое место по запасам мира. Ya está reconocido que según las reservas de petróleo, Venezuela está en el primer lugar en el mundo. У вас природного газа несметное количество. También que tienen inmensas riquezas de gas natural. У вас другие полезные ископаемые, Tienen otros металлы и yacimientos прочее. también, metales y Огромное количество. unas grandes reservas. И если к вам те государства приходили, чтобы взять, и взять побольше и подешевле, природные ресурсы, Y si los otros países venían a Venezuela para sacar, mejor dicho, estos recursos naturales, то мы изначально договорились с президентом Чавесом о том, что покупая у вас и добывая вместе с вами природные ископаемые по вашим законам, nosotros en el primer encuentro con su presidente hemos establecido que comprando sus riquezas naturales nosotros o extrayendo también allí trabajando en el territorio de este país, мы будем принимать активное участие в создании индустриальной основы вашего государства. tomaremos parte activa en la creación de la base industrial de su Estado. Мы готовы участвовать в том, чтобы оградить вас от сырьевой зависимости в экономике, а создать мощный промышленный комплекс вашей страны. Estamos dispuestos a colaborar, trabajar junto con ustedes para crear bases de independencia industrial, en crear complejo agroindustrial en su país. Мы, как друзья ваши,
заявили о том, что отныне Венесуэла это, образно говоря, часть Беларуси, а Беларусь это часть Венесуэлы. Y como sus amigos hemos declarado de una forma un poco, digamos, artística, sin embargo creativa, que hemos declarado que somos amigos de Venezuela y al mismo tiempo los venezolanos son amigos de Беларусь. И я пообещал несколько лет тому назад своему другу Чавесу, все, что ему понравится в Беларуси, мы создадим в Венесуэле. Y hace años he prometido a mi amigo Hugo Chávez que todo lo que le guste aquí en Bielorrusia, nosotros lo crearemos allí en Venezuela. Наша страна. ¿Es usted una persona, un mensajero más deseado de Venezuela aquí en Bielorrusia? Народа и государства, которые сыграли значительную роль в развитии нашего государства в период новейшей истории. Cuyo pueblo y cuya nación han desempeñado un gran papel también en el desarrollo de nuestro país en la nueva historia. Вы подставили нам плечо в самый тяжелый период независимости нашего государства. Ustedes nos tendieron su brazo y nos apoyaron en un periodo bastante complicado de nuestra independencia. Мы это будем помнить всегда. Eso lo guardaremos para siempre. Permítame decirle, señor presidente, que el sentimiento es recíproco y los momentos que nos tocan vivir son, para decirlo suavemente, interesantes. Позвольте сказать вам, господин президент, что наши чувства взаимны, и что вот этот момент исторический, который мы переживаем, в высшей мере интересен. Los chinos suelen decir eso, que te toque vivir tiempos interesantes. Китайцы говорят обычно, пусть тебе доведется пожить в интересное время. Y en estos tiempos ustedes no han sido menos solidarios con nosotros, y eso lo tenemos presente para siempre. И мы прекрасно осознаем, что в это время и вы были не менее солидарны с нами. Ese es el motivo por el cual cumplo, y me siento muy honrado en nombre de todo el equipo, cumplo la orden del comandante presidente Hugo Chávez Frías, de tener el honor de entrevistarle. Именно поэтому, согласно распоряжению нашего президента, команданта Уго Чавеса Фриеса, я сегодня приехал со своей командой сюда.